Добрый день. Очень приятно видеть столько людей, которые интересуются футзал. Да? Вокруг это очень важное событие. Завтра нам ожидаются нелегкие матчи, которые играем дома перед своими болельщиками. И, можем сказать, решающие матчи наша судьба. Поэтому мы к этому относимся очень серьезно и профессионально, потому что здесь мелочей не бывает. Да? Мы должны все учитывать и быть готовы ко всему. Поэтому команда работает в полном режиме, да? Максимально серьезно. И ждем завтрашний матч. У нас есть какие-то еще... Есть еще 2 тренировки, есть и наши внутренние события, видеопросмотры, которые нам дают быть полной готовы к завтрашнему матчу. По первый вопрос по голландцам. Я аутсайдер, можем сказать, по количеству очков. По качеству игры я не считаю, что они аутсайдеры. Они очень и с нами неплохо играли, у себя было первый матч, и потом дальше играли, да, правильно проиграли 6-1 в Азербайджан, но и с Румынией они делали очень хороший матч, и они прогрессируют по ходу элитный раунд. Поэтому, опять я говорю, мы не можем относиться к тому, что как будем играть с аутсайдером. Мы уважаем соперника. Да, это соперники, которые в элитные раунды, и мы должны, как любой соперник, также и Голландия. А насчет новых игроков, завтра будут играть или нет, это, если я бы знал, что они будут играть или нет, я бы знал результат уже. Поэтому, как я могу сказать, как развиваются события, и так и мы будем решать, им играть или нет. Но вы знаете, вот опыт, да, это не возраст, не время. Опыт — это когда человек прошел через какую-то ситуацию, он знает это и не дает опять, чтобы проходило. Да? Опыт — это когда это не сколько раз мы не настроили на матчи. Если мы в следующий раз будем так и не настраивать, это мы не получили никакой опыт. Но мы получили там опыт, что нельзя так и настраиваться и начинать матч. И завтра мы должны показать, что да, мы уже опытная команда. Команда, которая прошли через это и знаем, как себя вести. Поэтому я очень надеюсь, футболисты все это знают, и мы все знаем, и что завтра с самого начала настрой команды должна быть по-другому, чем было с Азербайджаном. Наверное, если бы играли на улице, было еще тяжелее для голландцев, да? Но нет, не мешает, мы понимаем, мы уже и готовились здесь в Астане на чемпионате Европы, когда было тоже мороз, была буря, была такая погода, и поэтому это для нас, мы не удивляемся с погодой столицы. Это наша столица, мы здесь и живем, и готовимся здесь, поэтому ни в коем случае не мешает наша подготовка, потому что мы живем, могу сказать, в комфортных условиях, и у нас есть все условия, чтобы готовиться к этому матчу. Еңбек ету керек қой, иә. Лео айтпақша труд дейді ғой. Каждый тренировкада бас бапкердің айтқанын тыңдап, еңбектен бәрі келеді деп ойлаймын. Жұлдыз деп айта алмаймыз. Еңбекпен бәрі Аллахтың қалауымен ғой. Еңбек етсек, оған да жетеміз деп ойлаймыз. Аллах қаласа. Бізде уровень сезіледі кәдімгідей. Біз аятта ішкі чемпионат ойнағаннан кейін кішкене уровеньден төмендеу ойыншылар бар. Бұл жақтың уровеньдері үлкен. Мысалы, қасымызда Игейта, әлемнің 5 дүркін үздік қақпашысы, Рикардо Кака, әлемдің мықты тренерлердің бірі. Тренировкалы процесстер бәрі күшті, бәрі опыт алып, жақсы бәрі. Уровень басқаша ғой, сезіледі, уровень өте үлкен. Біздің традиция бар, жаңадан келген ойыншылар өлең айтып, сондай традициямыз бар.
жақсы, иә, болып жатыр, жалғасуда. Каждый жаңа игрок келгенде ойынша, позиция бойынша өлең айтады. Атмосфера бәрі күшті, жақсы. Я вижу не с большим оптимизмом. У нас очень маленькая, очень, так можем сказать, резервы, перспективы местных игроков, чтобы к смена поколения держать это уровень, это место в рейтинге в Казахстан, в Европе и в мире, нам будет очень тяжело. Нам нужно еще плотнее работать, как мы начали уже работать, создать сборные U17, U19, повысить уровень чемпионата Казахстана среди юниоров, да, улучшайте качество чемпионата Казахстана, и тогда у нас будет какая-то попытка, да, на дальнейшую какую-то перспективу. Но сейчас, если честно, сейчас у нас очень мало футболистов, которые мы можем посмотреть и говорить его, он может и через 2-3 года играть, да. Работа началась, так можем плотно, но пока у нас нет такой огромной перспективы. Но он пришел, когда пришел в сборную, он пришел в это уровень, и когда вызвал еще раз, до последнего раза он был на этом уровне. И поэтому он здесь не в сборной. Он вместо того поднимается уровень в сборной, он спустился. Чемпионат мира, мы уже его играем. Но и чтобы играем, и чтобы дойти до туда. У меня пока никаких планов на чемпионат мира, мой план на завтрашнюю игру, который нам дает или нет быть и там. Как вам отвечать этот вопрос? Чтобы... Во-первых, я хочу, чтобы вы поняли, что у нас здесь в сборной нет другого мысли, кроме завтрашней игры. Да? Даже вот у нас менеджер, ему приходится очень много работать, потому что все решения по Румынии, она будет сделана после окончания матча. Да? Потому что мы, когда нет фокуса, когда ты на два фронта, ты рискуешь и не быть и не там, и не там. Поэтому мы сегодня думаем только о Голландии завтра. А после, когда окончание свисток, тогда уже мы сидим, весь тренерский штаб, весь персонал, и уже будем решать, кто поедет, кто будет играть в Румынии. Сейчас вперед не хочу. Вот, если после матча мы будем еще раз делать пресс-конференцию, я тогда вам скажу, кто поедет. Я до начала сказал, что очень приятно, что столько людей интересуется футзалом, да, и еще вы подчеркнули, что все они молодые, это очень приятно. А что касается Кулебаева, он себя ведет на тренировках хорошо, но тренировка это одно, игра это другой, да. Если будете завтра играть, он должен показать и доказать, почему он здесь. Могу и сказать, что завтра он показывает на игру, будет играть или нет, он показывает, и я ошибался, так поздно его приглашает или нет. Да? И если это будет, я только за, чтобы он завтра вышел, доказал, типа, почему ты раньше меня не вызвал. Это неплохо. Если такая ошибка будет у меня, это для Казахстана, поверь, это неплохо. Потому что он будет хорошо играть. И даст Богу, он хорошо играть и доказывает, что он должен быть здесь. Я только за. Я говорю, что я сейчас нахожусь в последний рывок в карьере. Конечно, чемпионат мира, не хочу говорить, что это мои последние соревнования за сборную, потому что у меня есть сила еще, наверное, играть 3 года минимум, и через уже 3 года будет и чемпионат Европы. И я надеюсь, что тоже там могу участвовать.
Ну, как я говорил, года прошло, и каждый год для меня это меньше шансов, чтобы достиг максимальной цель, которую я поставлю каждый день в жизни, это золотой медали. Тем более такие соревнования, которые для всех спортсменов, это мечта, они мечтают выиграть чемпионат мира, свои виды спорта, не только футзал. Могу сказать, что да, буду с максимальной силой, думаю, что буду с максимальным желанием тоже, чтобы помогать. Но сегодня, завтра есть еще там, завтра уже для нас, может быть, скажу, завтра начинает чемпионат мира, завтра. Потому что если мы выиграем завтра уже все, уже можем думать об группе, об гостинице, как туда поедем. И поэтому думаю, что да, если мы попадем в чемпионат мира, думаю, что максимально желаю, ну, как всегда, вы уже привыкли, я на поле такой очень активный, эмоциональный, поэтому я живу конкретно этот спорт, я живу конкретно игру, и поэтому можно не ждать по-другому. Буду, конечно, с максимальным желанием, и хочу очень сильно выиграть золотые медали за сборную Казахстана, за эту страну, которая открыла дверь, мне все отдал в жизни. Бізде Қазақстанда футзал кішкене енді дамып жатыр ғой, қазір жақсы қолға алып жатыр. Конкуренция жағы қазір жақсы, иә. Қазақтардың ішінен конкуренция жағы жақсы. Ол қазір косяк бар деп айта аламын, негізі. Ол жағын бапкерде болмаса, біз игроктар шақыру жағын айта алмаймыз. Бірінші мақсат қоямыз алда, бірінші мақсат қойып, бір Аллахтан қалғанмен, как бапкерде мотивация беріп жатыр, сборныйға биыл чемпионат мираны бүкіл ойынына шақырту алдым. Товарищеский ойындарға да шақыру алдым алдында. Чемпионат мира, Құдай қаласа, каждый келесі ойынымыз бізге важный ғой. Сондықтан мотивация үлкен күшті. Чемпионат мираға барғымыз келеді, ойнағымыз келеді, қазақтың атын шығарғымыз келеді. Нет, Дамир уже не может играть за У-19, он в возрасте уже не дает, и тем более у нас сборная У-19 собирается в январе в следующем году. В этом году он еще У-19, но в следующем уже 20 лет. Я его вызвал, потому что, как меня спросили по поводу перспективы, это для меня это вот один из очень молодых футболистов, которые могут на ближайшее время помогать основной команде. Да? И поэтому я и вызвал Дамир. Дамир я его знаю, потому что я его тренировал в сборной У-19. И думаю, что это парень, который должен быть близко к нам, должен привыкать к нашим требованиям, должен привыкать к этому атмосфере сборной, и который в ближайшее время может нам помогать основной сбор. Голландия, как я говорил, они уже на последнем, могу сказать, 3 года, они растут. Сейчас новые тренеры, новая философия. И видно на поле. Мы смотрим, да, видео, и мы играли против них тоже. Голландии, мы смотрим, что они действительно играют красивый футзал. Они двигаются хорошо, они друг друга хорошо знают. И поэтому завтра будет очень интересный матч, потому что кто любит футзал, будет смотреть с нашей стороны хороший футзал, с Кака, тренер. Он, конечно, он сделал много стандарты, стиль игры красивый, который весь мир понравится. И тоже могу сказать, кто нравится футзал, тактика, завтра тоже будет смотреть Голландия, которая готова к этому матчу. И поэтому мы ждем тяжелого матча. Они теперь сейчас тоже есть возможность, раньше не был. Они сейчас выиграли очков с Румынией, которая FIFA отдал очко, потому что Румыния неправильно, там, не по правилам сыграл с Легионер. И поэтому они сейчас придут сюда с такой реальный шанс попадать в чемпионат мира. Я думаю, они тоже не хотят отпустить этот шанс. И стал труднее наша жизнь, конечно. Поэтому думаю, что завтра будет и очень высокий уровень матча.
И такой, думаю, что все, которым нравится футзал, будет нравиться этот матч, потому что будет действительно футзал играем. Но люди, то, что они желают, и чтобы играли сборная в своем городе, в своем районе, да, это они думают, что только они это хотели, и мы сами хотели. Мы сами за этого, чтобы играть, чтобы все Казахстан видела наши сборные, чтобы мы были в большинство места, которые, ну, можно играть, да. Но, знаете, иногда мы думаем, что там можно играть, потому что есть зал, есть в тот, но требования УЕФА и ФИФА к этому матчу, это не просто, чтобы иметь зал и там давайте играть, имейте зал и желание. Там есть много критериев, по которым эти города не соответствуют. И поэтому, вот, наверное, если будете вот это наш мир, футзал, да, и слушаете вот это интервью, чтобы вы поняли, что когда мы не играем либо в семье, либо в Актау, либо там, не знаю, в Туркестан или где-то, это потому что не соответствует критерии вот FIFA, UEFA, да, но вот и мы играли товарищеские матчи в Актау, да, и мы планируем товарищеские матчи, это в другие требования, мы планируем играть товарищеские матчи и в других городах тоже, да, но что касается игра, квалификация на чемпионат мира, мы должны соответствовать требованиям FIFA, UEFA, и это требование пока только соответствует только 2 города, это Алмата и Астана. У нас было 3 матча дома, нужно было выбирать 2 в Астане или 2 в Алмате. По нескольким вопросам, по залу, по всему этому вопросу пришлось, ну, выбрали, да, не пришлось, а выбрали играть и здесь в Астане 2 матча.